с каким проектом приезжаете в Грузию? Quel est le projet avec lequel tu viens en Géorgie? Eh bien, le projet pour lequel toi et ton équipe vous m'avez invité, Итак, тот проект, ради которого вы с вашей командой пригласили меня, c'est un projet équivalent à celui que nous avons déjà conduit dans différentes villes, pays de Russie, Kazakhstan ou Ukraine. этот проект равноценен тому, который мы проводили уже в разных городах России, Казахстана и Украины. C'est-à-dire un projet de ce que nous appelons troisième cycle. Le troisième cycle européen, c'est un petit peu différent du troisième cycle dans les pays de l'Est. Этот проект — это то, что мы называем третьей ступенью в обучении, но эта третья ступень во Франции, во французском институте отличается от того, что называется третьей ступенью в восточных странах. Parce que pour nous, le troisième cycle, c'est la poursuite du travail de formation de psychothérapeute, gestalthérapeute. Для нас третья ступень — это продолжение обучению тому, чтобы стать психотерапевтом, стать гештальт-терапевтом. Alors que dans les pays de l'Est, c'est un complément de formation pour devenir superviseur ou formateur. Тогда как в восточных странах считается, что это как третья ступень — это дополнение к общему образованию, чтобы стать тренером или супервизором. Donc pour nous, le deuxième niveau est surtout un apprentissage de qu'est-ce que c'est la gestalt-thérapie, comment ça fonctionne, quelle est la théorie, quelle est la méthode. То есть для нас второй уровень — это прежде всего обучение тому, что такое гештальт-терапия, в чем ее теория, в чем ее практика. Et le troisième niveau, le troisième cycle, c'est un travail très orienté sur la pratique et sur la clinique. А третий уровень, третья ступень — это уже работа во многом направленная на практику и на клиническую работу. Pour être psychothérapeute en se servant de la théorie et de la méthode de la gestalt-thérapie. Направлена на то, чтобы стать гештальт-терапевтом, который умеет пользоваться теорией и практикой гештальт-терапии. Donc c'est un programme qui est beaucoup axé sur la méthodologie de la séance, sur la relation thérapeutique. То есть эта работа на третьей ступени будет во многом направлена на методологию терапевтического сеанса. La deuxième chose, vous avez dit? La relation thérapeutique. Также направленная на работу над терапевтическими отношениями. Et également, donc bien sûr, sur la clinique et la psychopathologie, les différents types de clients, etc. Мы будем рассматривать клиническую работу, конечно же, различные варианты психопатологии и работы с клиентом. Et la formation pour nous en Europe, la formation de superviseur et la formation c'est une formation spécifique qui a lieu après plusieurs années de pratique. А вот что касается уже программы для подготовки супервизоров, для нас во Франции это специальное образование, которое проходит уже через несколько лет практики. Et la formation de formateur, c'est aussi une formation qui a lieu après plusieurs années de pratique, non seulement de la thérapie, mais aussi de la supervision. И программа для того, чтобы стать тренером, опять-таки, у нас ее можно пройти после того, как человек уже много лет проработал как психотерапевтом, так и супервизором. Donc c'est pas ça qu'on va faire dans ce programme, c'est un troisième cycle français, européen. Так что мы не этим будем заниматься на этой третьей ступени, а это будет та третья ступень, которая соответствует французским европейским нормам. Qui doit déboucher donc sur un diplôme de gestalthérapeute.
И в результате можно будет получить диплом гештальт-терапевта. Et donc c'est ouvert aux personnes qui ont déjà fait un premier et un deuxième cycle, un deuxième niveau de Gestalt-thérapie dans un autre institut. И, следовательно, данная программа открыта для тех, кто уже прошел первую и вторую ступень в других институтах. А кто будет в программе в составе тренеров? Et qui participera au programme en tant que formateur? C'est l'équipe internationale avec lesquelles nous sommes habitués de travailler. Il y a elle est composée à la fois de membres permanents de l'Institut français et de formateurs qui peuvent appartenir à d'autres instituts d'autres pays avec lesquels nous sommes en lien depuis 20 ou 30 ans. Речь идет о международной команде тренеров, в которую входят как и те преподаватели, те тренера, которые постоянно работают во французском институте, так и тренера из других европейских институтов, с которыми мы сотрудничаем уже 10-20 лет. Notre principe à l'Institut français, c'est d'avoir une équipe relativement petite comme noyau stable. Наш принцип работы нашего французского института заключается в том, что мы поддерживаем относительно небольшую команду, которая является такой как бы постоянной сердцевиной. Mais de travailler avec des personnes que nous considérons comme spécialistes de tel ou tel thème important. И помимо этого мы работаем с теми людьми, которых мы считаем специалистами в какой-то определенной важной теме. Et donc, c'est comme s'ils faisaient partie de l'équipe parce qu'on travaille avec eux quelquefois depuis 30 ans ou plus. Но эти люди, даже если они извне, они фактически являются членами нашей команды, потому что с некоторыми из них мы сотрудничаем уже больше 30 лет. Donc, c'est pour ça que dans l'équipe qui interviendra à Tbilissi, il y a des personnes qui sont de Belgique, il y a des personnes d'Espagne, d'Italie, des États-Unis et de France. Поэтому в той команде, которая будет работать в Тбилиси, будут представители как Бельгии, Испании, Италии, так и Соединенных Штатов и Франции. Mais qui ont aussi comme point commun de s'appuyer avec des différences, bien entendu, mais sur les mêmes références. Но общей чертой всех этих тренеров будет то, что пусть и с какими-то различиями, но они все опираются на общие ориентиры. В чем философия Жана-Мари и видение гештальта его и его команды? Vous pourriez préciser en quelques mots la philosophie, votre vision de Gestalt thérapie, la vôtre et celle de votre équipe. Comme tu sais, le formateur qui a eu le plus d'importance dans mon itinéraire et avec qui j'ai travaillé pendant une quinzaine d'années, c'est Isadore Fromm. Как ты знаешь, тот преподаватель, тот тренер, который сыграл важнейшую роль на моем пути, это был Изадор Фром. Isadore Fromm faisait partie des fondateurs de la Gestalt-thérapie et de la première équipe qui a rédigé le livre fondateur. И Изадор Фром, он относится к таким основополагающим персонажам в гештальт-терапии, и он был членом той команды, которая и написала нашу основополагающую книгу. Et l'objectif d'Isadore Fromm, ça a toujours été d'enseigner à partir du texte fondateur de la Gestalt-thérapie. И целью работы Изадора Фрома всегда было преподавать, опираясь на наш основополагающий текст гештальт-терапии.
Donc ma philosophie et mon état d'esprit, c'est aussi d'être fidèle au texte fondateur de la Gestalt thérapie. И поэтому и моя философия, мое видение заключается в том, чтобы поддерживать как бы верность этому тексту. Mais bien entendu, de pas rester bloqué sur ce texte qui a déjà plus de 65 ans. Но, конечно, речь не идет о том, чтобы оставаться полностью заблокированным на этом тексте, которому уже больше 70 лет. Mais d'intégrer tous les prolongements qui ont pu être élaborés depuis. Но речь также о том, чтобы интегрировать все те развития, которые произошли с тех пор. Pas seulement par moi, mais aussi par pas mal d'autres гештальт-тhérapeutes. Все мысли, которые развивались не только с моей стороны, но и со стороны многих других гештальт-терапевтов. Mais en étant extrêmement vigilant que ces extensions, ce développement du modèle des origines reste cohérent avec les principes fondamentaux. Но мы остаемся бдительными, чтобы добавлять те мысли, те дополнения, которые остаются связанными и логичными по отношению к нашему основополагающему тексту. Quel est le raisin sur la tarte de ce programme? Quel est le quoi? Le raisin, la cerise sur la tarte de ce programme. Le chien. Ouais. Je sais pas, simple. La gestalt-thérapie qu'on va proposer là, c'est une forme de gestalt-thérapie que je trouve certainement assez exigeante. Ну, даже не знаю, я могу сказать, что та форма гештальт-терапии, которую мы будем предлагать, она, без сомнения, такая требовательная гештальт-терапия. Parce que il y avait un certain nombre d'intuitions qui étaient dans le texte fondateur, en particulier sur le caractère fondamental du concept de contact et la perspective de champ. Можно сказать, что в нашем основополагающем тексте были такие как бы интуитивные находки, в особенности, что касается очень важного характера понятий контакта и полевой перспективы. Bon, à mon avis, cette perspective de contact et de perspective de champ sont le paradigme de champ et le paradigme de contact sont vraiment le centre de la gestalt-thérapie. А мне кажется, что вот эта парадигма, эти понятия контакта и полевой перспективы, они являются самим центром гештальт-терапии. Mais c'est vrai que la gestalt-thérapie qui s'est développée dans les années qui ont suivi la fondation était pas tout à fait en cohérence avec ces concepts fondamentaux. Но правда также в том, что вот то развитие, которое гештальт-терапия получила после ее основания, оно не всегда было связанным, не всегда отталкивалось от вот этих важных понятий контакта и полевой перспективы. Et quelquefois, la gestalt-thérapie qui s'est pratiquée dans toutes ces années-là était assez intrapsychique. И иногда так случалось, что та форма гештальт-терапии, которую практиковали в последующие годы, она во многом была внутрипсихической. Et quelquefois même, encore plus que intrapsychique, était quelquefois très individualiste. И даже больше, чем внутрипсихическая, она была иногда крайне индивидуалистической. Et le souci de mon équipe, ça a toujours été d'essayer d'être le plus, de mettre en application le plus possible ces principes du contact et du paradigme de champ.
Главной заботой нашей команды как раз всегда было, эта забота была в том, чтобы как можно больше применять именно понятие контакта и полевой перспективы. Et, je trouve que ces modalités de travail sont d'une très très grande efficacité clinique. И мне кажется, что вот эти модальности работы, они обладают очень большой эффективностью в работе, в клинике. Voilà, je ne sais pas si on peut considérer ça comme une cerise sur le gâteau. Я не знаю, можно ли это рассматривать как некую изюминку. Pour moi, c'est plus le gâteau que la cerise. Для меня это больше не изюминка, а сам тортик, на котором эта изюминка лежит. C'est l'essentiel du gâteau. Это самая существенная часть тортика. On va dire que c'est une tarte aux cerises. Так что можно сказать, что это у нас будет торт с изюмом. Pleine de cerises. В котором будет много изюма. Le programme lui-même commence en décembre. Сама по себе программа начинается в декабре. Mais étant donné que je suis jamais venu et les gens de mon équipe non plus ne sont jamais venus en Géorgie. Но учитывая тот факт, что ни я, ни члены моей команды никогда не приезжали в Грузию, je trouvais que c'était plus éthique et plus approprié de venir quelques jours proposer un séminaire qui permettait aux gens intéressés de voir si cette forme de gestalt-thérapie leur convient. То я посчитал, что было бы более этичным и более таким надлежащим, подходящим решением заранее приехать на несколько дней в Грузию, чтобы люди, заинтересованные в этой программе, смогли убедиться, подходит ли им данная форма гештальт-терапии. Parce que c'est vrai que s'engager dans un programme de plusieurs années, c'est du temps, c'est de l'argent, c'est une prise de risque d'une certaine manière si on se connaît pas. Потому что это правда, что если люди записываются на многолетнюю программу, то это их время, это их деньги, и в какой-то мере они идут на риск, если мы друг друга не знаем. C'est important qu'on puisse se rencontrer avant de s'engager. Именно поэтому и важно, чтобы мы смогли встретиться до того, как мы будем поручаться, включаться в какую-то программу. Je peux tout à fait comprendre que le type de travail que je peux proposer et mon équipe ne conviennent pas à tout le monde. Я прекрасно могу понять тот факт, что ту работу, тот тип работы, который предлагаю я и моя команда, он не обязательно всем подойдет. До встречи в июле в Тбилиси. Alors, on se voit au mois de juillet à Tbilissi. On se voit au mois de juillet à Tbilissi et si j'ai pas réussi à décourager les gens, on se reverra après au mois de décembre. Да, до встречи в июле в Тбилиси, и если мне не удастся отбить желание у людей продолжать вместе, то тогда встретимся потом в декабре.